16 марта 2021 года в дежурную часть МВД России по Магарамкентскому району обратился руководитель одной из птицефабрик Республики Дагестан с заявлением о совершении в отношении его предприятия мошеннических действий. Мошенники посредством размещения в сети интернет-страницы, якобы имеющей принадлежность к заводу по производству и экстракции масел, заключали договора на поставку различного рода товаров. В результате мошеннических действий птицефабрике был причинен ущерб на сумму, превышающую 2 миллиона рублей. По данному факту Следственным отделом ОМВД России по Магарамкентскому району было возбуждено уголовное дело по признакам состава преступления, предусмотренной частью 4 статьи 159 Уголовного кодекса Российской Федерации. В ходе проведенных сотрудниками уголовного розыска оперативных мероприятий была установлена и задокументирована деятельность межрегиональной преступной группы, занимавшейся данного рода мошенничеством. В городах Москва, Вологда у участников преступной группы было обнаружено и изъято большое количество аппаратов сотовой связи, сим-карт, документов и печати подставных фирм, посредством которых осуществлялась легализация полученных преступным путем денежных средств. В настоящее время 6 участников данной преступной группы задержаны и дают признательные показания. Следствие в отношении них продолжается и проводятся мероприятия по установлению иных фактов преступной деятельности.